Приветствую всех любителей вставлять процессор Intel в сокет AMD. Сегодня я хотел поговорить о том, что делать, если ваш кулер скрипит, медленно вращается и, соответственно, находится весь в пыли. Если вам неприятны эти звуки так же, как и мне, соответственно, вы можете просмотреть этот гайд, оставить комментарий, и я предлагаю вам свое решение проблемы данной, соответственно. Вот вы можете слышать, как он медленно и странно вращается. Так, поехали. Первым делом нужно прочистить кулер-вентилятор от пыли. Чем чище, тем лучше. Рекомендую использовать из микрофибры. Далее открываем заслонку и, соответственно, видим там маленькую крышечку. Если видим, отодвигаем ее. На многих сайтах пишут по-разному, но я рекомендую вам WD-40. Самое стабильное решение, достаточно дешевое. Мы ее туда заливаем, совсем капельку. Далее дергаем кулер, вращаем, соответственно, чтобы жидкость прошла. Также есть несъемные вентиляторы от процессора, например, вот вы видите на экране сейчас, мы их просто вынимаем, соответственно, прилагая некую силу, и их также заливаем туда внутрь. Главное не капать вокруг. Также я попробую использовать силиконовый спрей против пыли антистатической. Я им побрызгал кулер и снаружи и попытался внутрь залить. Можете не переживать, если вдруг воспользуетесь этим способом. Данный силиконовый спрей никак не вредит проводам кулера, и также он, как я уже сказал, антистатический, влагоустойчивый, соответственно. Данный силиконовый спрей улучшает долговечность, соответственно, отталкивает пыль и влагу и даже немножко смазывает движущиеся части, которые внутри. Очень полезно, всем рекомендую. Соответственно, чтобы долгое время на моем кулере не было пыли. И результат вы слышите на экране. Это просто идеальное решение, друзья мои. Нет звуков, быстрая скорость, и все, что нам остается делать, соответственно, это упасть в обморок от своего великолепия и подписаться на канал, поставить лайки, оставить свое мнение в комментариях, соответственно, и до скорых встреч!